Привет! С вами Резиночки. Сегодня мы сплетем клубничку из серии «Пучи глазики». Одеваем зеленые резинки по две штуки вот так. После этого одеваем розовые резинки тоже по две штуки вот так. Делаем глазик. Наматываем черную резинку на крючок. Берем две белых и перетягиваем черную на них. Глаз готов. Одеваем глаз на станок. Делаем точно такое же. И тоже одеваем. Продолжаем одевать розовые резинки. Берем две розовых и одеваем их треугольником. Еще раз. Теперь закручиваем резинку в два раза и одеваем на крайний столбик. Начинаем плетение. Плетем середину. Плетем бок. Вот мы и дошли до глазиков. И еще одна петля в серединке. Заканчиваем плетение. И завязываем саму клубничку и все ее листочки. Снимаем нашу клубничку со станка. Разрезаем зеленые резиночки, чтобы получились листочки. Делаем рот. Одеваем застежку. И одеваем застежку на второй край лесенки. Теперь утянем нашу клубничку. Обрезаем лишний хвостик. Клубничка готова! Еще вы можете проявить свою фантазию и сделать совершенно разные виды клубничек. Подписывайтесь на Резиночки! Другие наши работы вы можете посмотреть, нажав на картинки. Пока!